Сегодня специальную пресс-конференцию созвали для того, чтобы объявить об открытии пресс-центра олимпийской команды России. Этот пресс-центр будет немножко необычный, не совсем такой, какой был раньше. Мы его будем проводить не только в каком-то отдельном здании или помещении пресс-центра. Мы решили, что будет правильно, если в этот раз журналисты смогут познакомиться с нашими командами в разных видах спорта. И вот составили такой предварительный график пресс-конференций нашего пресс-центра. Он будет, может быть, уже роздан или будет роздан? Будет роздан. Он предусматривает, что начиная с апреля, вот с 22 апреля буквально, совсем скоро, с плавания, это будет происходить в спорткомплексе «Олимпийский», сейчас, вы знаете, там идет чемпионат России по плаванию, там можно будет на пресс-конференции познакомиться с нашей командой по плаванию. Дальше 12 мая прыжки в воду, потом синхронное плавание, потом эстафета олимпийского огня, велоспорт, вольная борьба и так далее. Предполагается, что эти пресс-конференции будут проходить и на наших олимпийских базах, на озере Круглом, и в Чехове, в Новогорске. То есть нам кажется, что вот это даст возможность всем, кто интересуется спортивным журналистам, получить максимум информации о том, как идет подготовка к Олимпийским играм по разным видам спорта. Мы считаем, что, в общем-то, олимпийскую команду необходимо представить самым настоящим образом, дать возможность всем выступить, рассказать о своих возможностях, потому что у нас порой разных информационное поле такое большое, очень многие в различных местах проводят пресс-конференции, мы читаем различные оценочные там, или задачи, которые кто-то где-то кому-то ставит, по-разному считают какие-то, в общем-то, наши планы на Олимпийские игры. Нам бы хотелось, конечно, чтобы этот пресс-центр выполнил основную функцию. Это пресс-центр, официальный пресс-центр национальной команды, который поедет сегодня на Олимпийские игры, и мы хотим, чтобы все здесь именно отсюда шла вся информация, та, которая нужна и которая сегодня, в общем, действительно объективна. И будем всячески пресс-центр поддерживать. То же самое будет на Олимпийских играх. Я просто хотел два слова сказать, что подготовка, естественно, главное в Олимпийских играх – это участие национальной команды, конечно. Я хотел бы еще раз напомнить, что будут разыгрываться 302 комплекта медалей по 37 видах спорта. Мы в соответствии со стратегией развития физической культуры и спорта в стране, задача, конечно, перед спортом высших достижений поставлена. Это, конечно, успешное выступление на играх. Есть конкретные задачи, которые стоят перед сборной. И вот из этого исходя, конечно, мы вместе с Олимпийским комитетом проводили работу по подготовке и отбору наших спортсменов. Могу сказать, что все вопросы, вы знаете, был создан оргкомитет правительством Российской Федерации. Его Александр Ильич до последнего время возглавлял, сейчас Дмитрий Николаевич Казак возглавляет. Дальше совместно с Олимпийским комитетом создан оперативный штаб, который на регулярной основе работает по контролю за ходом подготовки в таком еженедельном режиме, мониторит и готовит, работает с федерациями подготовки наших команд. Хотел бы также отметить, что вся работа ведется на системной плановой основе. Сразу после Пекина была создана такая комплексная программа подготовки сборной, целевые комплексные программы. И сейчас вот мы на заключительном этапе имеем практически на каждую команду, каждого спортсмена уже конкретную программу подготовки и подвода спортсменов к, скажем, к Олимпийским играм. Могу также добавить, что за последние годы нам удалось совместно и с Олимпийским комитетом, с нашими коллегами в Федерации нормализовать ситуацию. У нас сегодня налажено хорошее взаимодействие со всеми федерациями, подписаны соглашения о взаимодействии. В последние годы решены ряд серьезных вопросов, связанных с материально-техническим обеспечением команд, увеличены заработные платы, принято правительством решение о системе оплаты. Вы знаете, что мы установили соответствующие, скажем, решения, приняты соответствующие призовые фонды,
где-то 4 миллиона за золотую медаль, за серебряную где-то 2,5 и 1,7 за бронзовую медаль. Это сегодня все решения приняты. Ведет такую работу по поддержке олимпийцев фонд поддержки олимпийцев. В последние годы несколько нам удалось улучшить обеспечение, материально-техническое обеспечение, научное сопровождение сборных страны. В общем-то, решены вопросы, так скажем, на таком последнем уровне уже неплохо с медицинским обеспечением совместно с нашими коллегами ФМБА. Поэтому я могу сказать, что в целом материальная база, вы знаете, улучшается практически за последние 2-3 года. Мы, если взять олимпийские виды спорта, у нас еще в 2008 году только 10 видов спорта олимпийских летних имели собственные тренировочные центры. Сейчас уже около 27 баз в расположении сборных имеется. Остальные нам приходится, конечно, арендовать. Вот и Чехов Александр Ильич называл, когда мы арендуем базу для ряда видов спорта. Поэтому, конечно, мы будем продолжать эту работу. Задача стоит к 2015 году снять проблему, чтобы все 58 олимпийских видов спорта имели тренировочные базы свои, и мы могли бы на них тренироваться. Александр Ильич сказал, что мы неплохо, в общем-то, с вами поработали по вопросу сегодня, ну, скажем, изменения имиджа России как страны, соответствующей всем требованиям антидопингового законодательства и хартии, и, значит, кодекса ВАДА. Могу сказать, что мы за эти годы неплохо с вами поработали, приняты соответствующие решения, стало на ноги наше антидопинговое агентство РУСАДА, мы приняли ряд решений в законодательстве России, внесли административную ответственность, открыли границы наши. В общем-то, сегодня решаем, модернизируем нашу сегодня антидопинговую лабораторию, она аккредитована ВАДА. То есть, в принципе, как бы и здесь совершенно иной имидж у команды, которая едет на игры, и дай бог, чтобы у нас это все-таки продолжалось. Ну, по лицензиям Александр Ильич сказал, я повторяться не буду. Мы рассчитываем где-то, что команда будет где-то 440-460 атлетов, которые поедут на Олимпийские игры. Мы считаем, что достаточно конкурентоспособная команда. С 37 видов спорта, как минимум 25, наши атлеты, в общем, достаточно успешно выступают. Традиционные виды спорта, вы знаете, мы, в принципе, по-прежнему очень серьезно рассчитываем и надеемся, и имеем все основания для этого. Такие виды спорта, как борьба, бокс, мы имеем синхронное плавание, художественная гимнастика. В последнее время к этим видам спорта можно отнести ряд видов спорта, которые начали там возвращать себе традиции. Это и байдарка, и каноэ, это, и, в общем-то, в определенной степени и спортивная гимнастика, это тяжелая атлетика, это те виды спорта, которые, в общем-то, неплохо в последнее время работают, прогрессируют. Конечно, мы еще будем работать над лицензиями. Мы сегодня... Наши девчонки уехали в водное поло получать лицензию, вы знаете, идет нешуточная там борьба. Мы имеем еще надежду на получение лицензии в рядах видов борьбы. Мы на бокс еще рассчитываем, хотя уже первую потерю такую очень серьезную понесли. И, конечно, ну вот спорт есть спорт. Когда человек, чемпион мира, получает такую травму, и, в общем-то, конечно, не доводит бой до конца, и мы теряем надежного бойца, конечно, всегда это очень обидно. Поэтому в целом еще раз скажу, что все идет в соответствии с нормальным планом и, скажем, организационно подготовленной работы. Надеемся, что сейчас лицензии все получат, все спортсмены, тренеры, специалисты, федерации ответственно подходят к своей работе. И надеемся, что команда в очень боевом составе направится на игры в Лондоне. А мы с вами и все наши журналисты и болельщики будут любить, поддерживать эту команду, несмотря порой на некоторые неудачи, которые у нас бывают. Потому что спорт все-таки есть спорт. И у нас еще предстоит чемпионаты России. Чемпионаты России по борьбе, чемпионат России по легкой атлетике. Да. Мы сегодня Кубок мира по ходьбе сейчас. То есть во многих чемпионатах мы еще будем определять составы. И, естественно, этот состав должен, конечно, будет уже готовиться. Но я здесь скажу, поддержу Александр Ильич, то, что сказал, практически все технологические вопросы решены. Последний этап подготовки сверстан. С каждым главным тренером мы проговорили, наметили планы, где, как, заключительный сбор. Большая работа предстоит сегодня по медико-биологическому обследованию, последним таких решений, так сказать, конечно, не допустить каких-то потерь по травмам там, и прочее. Есть блок вопросов, который решает сейчас вот,
Олимпийский комитет, руководители нашей делегации, еще там вопросы связаны с размещением, отправкой команд. То есть идет такая серьезная большая работа, которая, в общем, на стадии завершения. И у нас есть некий такой план, график, когда мы проведем итоговое заседание уже Олимпийского комитета, и состав команды будет утвержден. Вот там мы уже объявим и представим и именную команду, там и всех ребят, которые поедут, расскажем, как мы будем провожать их, кто первый выезжает, кто второй, кто третий. Поэтому, в принципе, такой идет рабочий момент. Но многие сейчас просто еще работают над получением лицензий. Мы сейчас говорить, хотя мы, поэтому когда в спорте вот так вот планировать, когда у тебя еще нет, и вот говорить, конечно, где-то есть определенные суеверия по некоторым видам, у нас есть желание получить вот, лицензии, потому что их нужно еще завоевать. Поэтому в целом, еще раз скажу, что все в соответствии таком серьезным планом. А по задачам, я вам так скажу, идти на войну, как бы не ставить больших планов нельзя, поэтому, конечно, есть, я уже сказал, здесь стратегия развития физической культуры и спорта, четко поставленные задачи перед спортом высших достижений. Понятно, что сегодня мы видим, какая конкурентная борьба в мире, что сегодня десятка стран мировых лидеров легкой атлетики, она никуда не девает, она только, значит, сегодня усиливается. Мы о ней говорили. Это вот десятка стран, которые там Канада, Китай, вернее, США, Россия, Австралия, Великобритания, Япония, Франция, Германия и Испания сегодня ведущие страны в таких летних видах спорта на протяжении всех лет. Мы видим, что некоторые страны начали проводить работу по натурализации спортсменов, такой активной. Если мы это делаем и практически не делаем в легких видах, стараемся там в своих видах спорта как бы сами. Поэтому, конечно, предстоит такая нешуточная борьба. Но мне кажется, все-таки это спорт, это такой, значит, праздник спорта. И, естественно, конечно, перед задачей, перед командой, никто ее менять не собирается. И мы будем продолжать работать. И думаю, что все наши коллеги, и спортсмены, и тренеры, и специалисты полны решимости с этой задачей справиться.